Сломался мост, упала невеста, упала вся свадьба. Не пані для чого вони подама пенсію. мені просто Дорожчає все перед під'ємом пенсії і після пад'ємо пенсії. На Росії з кожним днем все більше і більше піднімається хвиля незадоволених кремлівським режимом. Одні скаржаться на колапс у сфері житлово-комунальних послуг, інші на відсутність зарплат, високі ціни та маленькі пенсії. А ще в людей немає електроенергії та води. Ось ті жителі Ворона взагалі скаржаться на те, що зима близька, а місцева влада навіть не думає до неї готуватися. звернутися жителі міста і міста і В наших городах наступив колапс в сфері ЖКХ. Многоквартирні дома не обслуговуються, комунальні ресурси не поставляються. а в случае поставки не соответствуют требованиям безопасности. Наши дома разваливаются и требуют капитального ремонта. Почти на всех домах сроки ремонта были перенесены на 10 лет. Но состояние домов катастрофическое. Представители власти самоустраняются от проблем. Поэтому наши котельные до сих пор не начали подготовку к зиме начиная с осени, весь наш город останется без тепла. А правительство региона только делает видимость попыток назначить главу города. Мы находимся на грани серьезной коммунальной катастрофы. По многоквартирным домам не ведется никакая работа по подготовке к зимнему периоду. Это создает реальную угрозу жизни и здоровью жителей. В результаті відсутності опалення в сійній період жителі цих домув можуть зіткнутися з крайньо тяжкими умовами життя. Прошедша зиму, всі новини трубили про замерзаючих людей в Московській області. В цьому году всі будуть писати о замёрших людях в Воронежської області. Тим часом пенсіонери благають перестати підвищувати їм пенсії. Так вам не почулося. перестати, бо кажуть, коли піднімати пенсії Одразу ж піднімаються і ціни не пані для чого вони подають пенсію. мені просто цікаво. дорожають все перед под'ємом пенсії і після подйому пенсії. Уже пуска би була пенсія, як і була дав, щоб не дорожала все в магазинах. і везде. А ось так у утюмені роздавали безкоштовний шашлик. Голодні росіяни буквально один в одного виривали його з рук, адже купувати м'ясо росіяни вже просто не можуть собі дозволити. Черга за безкоштовним шашликом була настільки великою, що на всіх його не вистачило. Тим часом у ставропольському краї місцеві скаржаться на відсутність води вже два тижні. Місцева влада обіцяє вирішити цю проблему. Проте, десь у році, так, 2025-му. Поки ж ці привозять якусь мутну жижу, яка взагалі не придатна для споживання. Мы жители поселка Водного Апанасековского района обращаемся к вам за помощью. Это уже крик о помощи. У нас нет воды больше недели, даже две недели. Ее нет совсем, ни пить, ни животным. Привозят наша администрация 50 литров. Этих 50 литров нам хватает. Да на что ее должно хватить? Мы должны поужинать, позавтракать, пообедать. Не берем в счет стирку, детей. вещи. Нам когда купаться надо, жить надо. Помогите нам, пожалуйста. К вам, жители поселка Хлебный, Апанасенковского района Ставропольского края. У нас в кранах нет воды две недели. И это проблема не только наша. Но в основном обесточено все Апанасенковье. В кранах нет воды, вода не течет. Обращались в водоканал. Нам ответ. Все устарело, нет финансирования. Есть подвоз э, такой, питьевой воды, но она очень мутная, она грязная и она воняет горкой. Есть техническая, но техническая вода, и дают его всего по 200 литров, а питьевой по 50. И это очень мало. А технической не хватает даже для управки хозяйства. И вода в колодцах закончилась уже, ее негде просто взять. Как нам выживать при этом? Что нам делать? Скажите, пожалуйста. Подошли, воды нет. Понятно, что ее нет. Во всем крае у нас нет воды, потому что ну, вот такая у нас критичная обстановка сложилась, к сожалению. Люди нас понимали и слышали. Это вот та наша работа, которая сегодня необходима. Значит, ну и второе направление, опять-таки, из -за этой Бегержи, то что... Наше хамське отношение, коли руководитель відділення водоканалу отправляет людей в куму, хаміту, тим часом Якутію продовжують охоплювати масштабні пожежі. Проте гасити полум'я, виявляється нікому. Адже майже всіх якутських рятувальників відправили на війну в Україну, а місцевим радять просто бігти з палаючих будинків, поки в них ноги є. Двадцять два роботника, котрої приїхали. Е в и города Якутске. Сейчас получается следующее, да, что мы больше никого не эвакуируем, так? Остались только бойцы, так? Глава да? села обзвонился сейчас 15 минут назад, он говорит, нужно уже вывозить работников МЧС, которые находятся там, в лесу. С их стороны идет большой верховой пожар по сообщению которые на имя ему сообщили главе поселения. Их нужно вывозить. Их же там не привязали к этим деревьям. Они же, наверное, ну пусть бегут тогда. По нашим данным, по нашим данным, к службам МЧС они отошли уже. И вот пока Якутия палая, Бурятия тоне. Автомобили намагаются врятувати какие-то дивокуватые тракторы. А ще по всій Росії продовжується мостопад. Єду к мамі, ось свадьба. Сламався мост, упала невеста, упала вся свадьба, упали всі. Діти упали. Зараз мокрі всі. Хто упав з моста? Сколько чоловік в групу скидаю? Це вже міст Буряці. і це, до речі, федеральна траса, яка веде до Монголії. Пацаны, перед Тураном она пришла Вот эту машину только что вытянули. Она ехала и провалилась, она здесь стояла. Зангинцан. Инна, хорошо, инна, на инна. Отойди! Трассы нету. Все, трассы нету. Чипы.

Де загалом продовжує кошмарити всіх росіян. Потужний роган цього разу налетів на Краснодарський край, через що все місто просто пішло під воду. Виставіть Ваня. Ваня, надо виставі. Анті дощ. Іван анті дощ. Хорош. Пошов. Ну что ж, господа. Ключи, да, начну с своих. Давай все отгоним. автобус поехал плывет блин, автобус выпал автобус смог выплыть по номера полностью был запоплен проехать, поднял тачку, а там вода, смотрю, под землю уходит. Мне хорошо, что не поехал туда. Новогинская река. Как же нам ее перейти? Ну, только вот так. Ох, течение! Как бы не унесло. Ну вот. Перебрались на другой берег Новодинской реки. Склон возле девятой школы заезд на бытку. Новая речка. Смотри, слева как. Обязательно пишите ваш коментар, ставьте лайк и ждите на следующий выпуск.